Запись начинается. Шествие с факелами. Давай, папа, стоит. Подождем шаг. Да-да-да. Что-то такое российское. Безвредное. Давайте там. У нас все равно их двое. Не, конюха, хоть конюха. Вместо один конюха давай. Ну что, тебе специалист только наших, что сзади идет. Придется через... О, уже подбрал, смотри. Ты знаешь, сколько дров сожгли? Просто так. Саша, у меня сердце кровью обливается. Сколько дров? Сколько дров? Просто так, Давайте пришествие какое-нибудь сделаем. Давайте прыгать. Супермен! Что, теперь фонарик поставим? 10 через костер. Что кто еще предложит? Я ничего не понял, где папа? Давайте Федьку Так. Какие еще предложения будут? Еще не разгорелся? Как живот. Подходите к костру, подходите, вот там, вот, поджигайте, свой угол поджигайте. Да. Володя, я думал, давайте подышим на него или что, я не знаю. Да погоди, сейчас разгорится, убежишь сам. Вот такая жарища будет. Был год, короче, притащили, балки поставили, они мокрющие, они не хотят гореть. Короче, плескали бензином, плескали, они не хотят гореть. Потом как поперло, тут такой жар, тут народ был такой до края того, до края факелки. Мы сжигаем. Ты знаешь, какой жар был? Я тебе говорю, это надо просто подождать, сейчас как попрет и все. Все, пошел, вон пошел. Она замерзла, поэтому поближе. Ой, Костю. Гори, гори ярче, чтобы не погасло. Прыгать будем через него. А есть все выручили? Кто говорит, девственниц сжигать, то здесь Давайте сжигать. петь! Давай, а что будем петь? А что вы знаете? Мы много чего Что знаем. все знают? А вот это мы не знаем. О! Звезды с кострами всегда пели. О, давай. Звезды с кострами. Лажа. Мы пионеры, Да. эти рабочие. Давайте сначала. Давай. Вихри враждебные. Сидеть кострами, сидеть ночи, мы пионеры, дети рабочие, сидеть теплых годов, лишь пионера, всегда будь готов. Я готов. Всегда будь готов. Мы поднимаем главные зоны, мы работаем, дело за нами. Сидит царя, теплый готов, лишь пионера, всегда будь готов. Никто не поет. Будь готов. Кто такой готов? Будь
готов посмотреть? Праздник, не праздник, Как немножко разгореться пока? А давайте на раз, два, три дунем на костер! Раз! Не хочет! А может просто аллилуйя вы не кричали в это А же? бензин! Бензин! Это кто кричал? Подождите. Отходите. Кого бензин? А вон они бензин. Кто? С той стороны отходите. Вы что, ребят? Эй, куда льешь? Таня! Давай, давай! Все нормально. Все. Вот вы не горели, так а я горела. Давайте перебежим, вдвоем, малый В сторону убежал. Отошли, отошли. Артем, ради Пас! Паша! Иди сюда, сейчас стоишь. Не подходи! Ну, я в том не был. Я туда Они просто того... Ну, он еще не сгорел. Надо было пропитать его заранее нормально.